Далековато, но вот козлик ходит посередине поля. Там справа еще к нему вроде движется, не знаю, или козел, или коза. Сейчас из-за молодняка мне не видать. Ну, рога так себе. Может, поближе подойдет, будет получше. На улице опять жарко, парит. Ветер боковой слева направо дует. Если так вот прямо пойдет, то подойдет прямо в упор, наверное. Перебежками, короче, перебегать. Тот молодой у него. По одному вроде тросточку всего маленькому. Далеко. Парит от земли. Ночью дождик небольшой был. А этот, возможно, вот сюда подойдет березку бодать. Хотя еще правее вроде идет. Уж не успеваю перемещаться за ним. Живот наеденный, судя по бокам, как выпирают. Хорошо питается. А этот все что-то там поле разглядывает. Может, там еще в поле кто есть. Мне не видно просто. У него с рогами вроде не все в порядке. А это там травина у него болтается. В общем, справа идет, а слева вон деревце то. Не знаю, то ли он сюда подвернет, то ли он сторонкой пойдет. Метров 100 до него уже. Дерево, в общем, он прошел свое. Идет спать, ложится.
ведет себя, как будто кого-то увидел или почуял. Ветер ровно от него на меня. Легла.